Всем большой печной привет, с вами Русский Печник, и мы снова начинаем новый объект. В этот раз мы строим камин, будет железная топка, облицованная кирпичом, и будет сделана еще система дымоходов от железной топки, чтобы кирпичная кладка еще нагревалась. Мы уже завезли инструмент, у нас сегодня первый день. Начинаем тарить кирпич. Кирпич у нас витебский. Будем снимать с кирпича фаски с лицевой части. Вот эти части будем снимать. В дальнейшем кирпич будет потом еще покрываться краской, но это уже такое дизайнерское решение от заказчиков. Так, мы постараемся снять для вас максимально подробное видео, но в этот раз у нас объект находится на такой глобальной стройке, где очень много, можно даже посмотреть, что тут вообще творится. Здесь такая глобальная стройка, что не всегда, я думаю, получится снять. Будет очень много шума, но будем искать моменты, чтобы показать вам, что мы на этом объекте делаем. У нас уже подготовленное место. Михаил подготовил обязательно маска, болгарка с гладким диском, и она как раз предназначена для того, чтобы снимать фаски. Кирпич у нас тоже, вон, смотрите, какой у нас еще зима на дворе заканчивается, и весь во льду, приходится лед отбивать, кирпич отогревать, потому что мороженый кирпич не получится построить. Да его и оторвать проблема, он вообще весь вмерз. Вот у нас только одна пачка была сухая, все остальное сырое. Ну и все, погнали приступать к работе. Сегодня у нас по планам будет только подготовить кирпич и разложить рабочее место. Ну а завтра уже приступим к работе. Ну все, у нас наступил второй день. Мы уже вовсю начинаем приступать к работе. Затариваем кирпич. Замесили раствор, глину, цемент. Вот у нас контур камина уже заводится. Вот смотрите, вот такая фаска примерно получается. Вот, снятая. Напомню, что кирпич под дальнейшую покраску. Ну все, приступаем к работе. Так, ну все, два ряда готовы. Поработали немного. Ну и пора за наш, так сказать, барский стол. Ну, печной обед. Куда деваться? Куда деваться? Приятного аппетита. Ну что, у нас второй день подходит к концу. Уже сейчас намываем кладку. Смотрите, что у нас получилось. Натянули шнурки по всем углам. Вот они, если их, конечно, видно. Но я думаю, должно быть видно. И вот такая у нас вот кладочка под дальнейшую покраску. Все, Михаил сейчас намывает. Это у нас в середине под камин, который вот у нас здесь стоит, под ноги. И на это будет устанавливаться как раз камин на этом уровне. Будет он немножко утоплен. Ну, как говорится, завтра мы это будем делать. И обязательно покажем. Все, до завтра. Все, друзья, всем доброе утро. У нас наступает третий день. Хотел вам показать, где мы вообще здесь обитаем, потому что у нас командировка. Мы сейчас как раз выдвигаемся на работу. Вот смотрите, мы живем. Вот такой вот корпус нам выделили. Находится он в лагере.
живем практически в лесу. Ну, так сказать, оздоровительная немного у нас процедура, пока идем на работу и с работы. Вот. Я хотел просто с вами поделиться, что у нас здесь, какая красота. Следующий объект изумрудный, справа. Ага. Ну вот в изумрудный следующий объект поедем. Он тоже рядом находится здесь. Смотрите, какая здесь красота. Тихо. Птички только щебечут. У нас сейчас зима подходит. Подошла уже почти к концу. Снег уже почти тает весь. Все, сейчас продолжаем строительство камина. Сегодня планируем камин уже поставить на место, обложить его полностью, чтобы уже что-то, какой-то вид у нас вырисовывался. Вот. Ну и все. Увидимся на объекте. Так, друзья, ну что, мы приехали на объект. Вчера мы всю кладочку помыли, вроде как снимали. Сегодня при свете уже более лучше видно. Сейчас мы будем заниматься тем, что будем примерять топку на место. Вот. Да, надеюсь, вам понравится новый звук, так сказать. Все, сейчас ее возьмем, поставим, примерим. Возведем контур и снимем уже, чтобы было удобнее строить без нее. Все, поехали работать. Так, друзья, у нас сейчас обед. Решили мы выйти на природу, прогуляться, показать вам немножечко красоты. Ну, конечно, она сейчас такая зимняя еще. Мы сейчас находимся на Горьковском море. Вышли вот на причал. Здесь отлив такой от Горьковского моря. Вот если сейчас посмотреть, вон там как раз и является вот этот проливчик. И там вот дальше идет уже большое вот это Горьковское море. А сюда как залив такой, как озерцо. Ну а там вот в лесу как раз мы работаем. Там вот стоят домики. Не знаю, будет видно или нет. Тут вот много домов. И в одном из этих домиков делаем как раз сейчас камин. У нас как раз сейчас за камином надо рабочим загрунтовать стену, чтобы там ничего не гнило и все было в порядке. И мы вот как раз и решили выйти прогуляться. Сегодня очень хороший солнечный день. Вообще погода прекрасная. Так, ну все, друзья, у нас уже наступает вечер. Уже выложили немножечко камина. Сейчас замываем все, зачищаем. Михаил как раз вот этим и занимается. Смотрите, сколько у нас вот сейчас получилось. У нас сегодня третий день. Ну, что-то подняли. Камин уже установили на место, закрыли вот его специальной деревяшечкой, чтобы стекло не повредить. Ничего. Вот он там внутри стоит. Вот. Вот такая вот кладочка. Все, сейчас домоем. Собираемся и отдыхать. Опять в лагере на курорт.